Виктор, парень с ярким воображением, решил провести эксперимент. Зажечь костер с помощью автомобиля. Он подумал, что если завести старую машину, искры от стартера подожгут траву. Не учел несколько вещей. Машина была на почти пустом баке, стартер не работал нормально, и вокруг было много горючих материалов. Виктор начал тянуть стартер, пытаясь вызвать искры, и в какой-то момент из двигателя вырвалось облако газа, которое вспыхнуло. Машина взорвалась, вызвав небольшой пожар. К счастью, никто не пострадал. Но сам Виктор точно заслужил премию Дарвира за свою глупость.